Volkswagen GT6, капот, два крыла на скат, 11 по 15 год, мексиканец, все в оригинале. Есть транспортировочные царапины, потертости, ничего критичного, все как на видео. 4 двери, задний бампер, крышка багажника, все как есть, в сборе. Клиент уже это все забирает, все, он полностью забирает вместе с торпедой. Подписывайтесь на наш телеграм-канал, там можно оформить заказ и узнать всю подробную информацию.